Поехали. Стриженок вылупился из яйца в маленькой пещере. Он увидел своих братьев, своих сестер, братьев, но он не увидел мамы. Спустя время мама прилетела и принесла Скрипу маленькую каплю дождя. Капля была очень вкусной, и ему захотелось еще, но его быстро оттолкнули. Скрип очень обиделся на маму, потому что она принесла только одну мошку. У Скрипа не было папы, так как его сбили рогаткой мальчишки. Стрижата не знали об этом. Скрипу так хотелось выйти наружу, посмотреть, что дальше пещеры, куда летает мама. Он попытался выйти наружу, но тут мама стук-стук по голове. Мама объяснила, что у нас не только хорошие, но есть еще и враги. Тогда маму унес сокол в горы. За ними ухаживали соседи. Когда Скрип вырос и первый раз вышел из пещеры и полетел, ему было так страшно, вдруг упадет, но его переполнила радость, и они все вместе полетели на юг.